мастерской своей в избушке я готовил Новый год. Три петарды, две хлопушки, чтобы праздновал народ. Всем на радость горсти смеха, плюс бочоночек успеха. Черпачок больших событий, чуть-чуть забыл. Всем на радость горсти смеха, а плюс бочоночек успеха, я уже говорил, да? Новый год, друзья, встречайте, мой подарок принимайте. Оксана, девочка-то моя, ты мне помоги подарок-то раздать. Снегурочка будет раздавать. Хорошо. А всех по фамилии только ты можешь знать. Хорошо. Ну, подожди. Удачи. О, блин, вообще-то мешок действительно тяжелый. Я Влад, не всех знаю, я вот эту молодую человеку. Так, папарацци у нас есть, да? Вот этого тоже, да. Молодых людей я не знаю. Как скажете? Да, внучка моя, Снегурочка, подходи ко мне. Оксана, девочка моя, подходи ко мне. Наступит утро ясное, с
что? Вы нам подыграть будете? Нет. Мы споем для вас сейчас. Я правда не вижу ничего. Гейшки по банкам и углам. Не прячьте ваши гейшки, иначе быть беде. И в полночь ваши денежки зарыть в землю там. И в полночь ваши денежки зарыть в землю там. И горные враги не лез, и океан не дай берегов. Поле чудес, поле чудес в стране дураков. Поле чудес. Поле чудес в стране дураков. Заходите хороши, полейте хорошенечко. Советуем мы вам. И вырастут ветвистые деревья в темноте. А вместо листьев денежки засолотятся там. А вместо листьев денежки засеребрятся где? Ни горы, ни овраги, ни лес. Ни океан без на поле чудес, поле чудес, стране дураков. А поле чудес, поле чудес, стране дураков. Крекс, фекс, перекс. Оба делают то, что не умеют. Я пою, он танцует. Корни поющих и ансамбль балетный танцующий. Да. Так. Да, ты пока стоишь и... Будёнку. Хоть поверьте, хоть проверьте, вчера приснилось мне, будто принц за мной приедет на серебряном коне. Он поднял меня с натугой и повез меня на бал. Проколопнула подруга, и конек слегка хромал. Поверьте, хоть проверьте, это был чудесный бал. Хоть наряд крестной феи красоту едва вмещал. И сказал мудрец известный, мол, красавиц больше нет. Как я фыркала под песни, повредив слегка паркет. Как носилась я в галопе, не представить даже вам. Мне художник в фотошопе скинул 20 килограмм. Я тогда совсем в ударе, и кадриль сыграла я. Жаль, что больше нет рояля во дворце у короля. Я меняла кавалеров, принцу не мешался, что 41 размера. Шмачок пустила в лоб. Жаль, что этот сон прервался. Вмиг тогда вскипала страсть. Хорошо бы мне, бедняжки, наяву туда попасть. Пара-ру-ра, я даже название придумал 20 лет спустя. Надо сюда наклонять ее, а не туда. Молодцы! Браво! Интеллигентный, ты просто.